Что, сколько стоит на корабле сейчас посмотрим ну, во-первых выпечка ну, супер вкусная я даже ну повара руки целовал короче такие вот такие вот всякие пентифлюшечки 240 220 выпечка это круассаны по 2 евро это бабушкина корзинка бутерброды подороже тут получается. Моцарелла и томаты 8 евро. Ну, он такой здоровый этот бутерброд. Вот так. Ну и там всякое. А, ну и кофе. Кофе дороже, конечно, чем на большой земле. Там, допустим, ну, эспрессо, ну, как дороже, евро 60 от эспрессо. Капучино огромный, Реально огромный, 3 евро. Короче, такие цены, сейчас покажу, какой капучино. Капучино за 3 евро вот такого размера. Большая, огромная чашка. Короче, ну на 10-15 евро, ну, классический итальянский завтрак. Выпечка и кофе. Они не едят там яйца с авокадо. Гречку, ну короче, у них очень вредно. При этом толсток почему-то мало, я не знаю, как это работает. Наверное, много ездят на велосипедах шоссейных. Автобусные билеты без предоплаты на сайте Рубикон.